Да-да, дружок, это вечеринка для тебя. Это твой день рождения. День рождения. Всем привет. Сегодня 29 сентября, день рождения Яны. Вот, я уже ее с утра поздравила. Да. Да. Да, пришла ко мне моя любимая подруга с самого утра, не дала мне поспать, и я ей за это очень благодарна. Займемся делом, то есть для вас где-то поедим, посидим, попьем и вам расскажем. Куда идем? Дойдем. Понятия не имею. Мы наконец установили палочку. Мы такие продвинутые юзеры, у нас есть стик. И теперь мы уже пропустили свой автобус, и вообще неизвестно, куда с этим стиком ехать. Скорее всего, дело закончится в парке. В парке, вот он прям за нами, там за ним. Вольф, парк. Пойдем в парк? Пойдем. И будем там пить шампанское. Который мы забыли. Нет, реально, значит, мы пойдем куда-то в город, там посидим, для вас снимем видео, как обещали, а потом вернемся. В парк мы всегда успеем, кстати. В этом деле, да, куда мы сейчас идем? Мы сейчас идем есть суши в Сагана. Там хорошо. А вот я там еще не была. Так. И здесь находится суши-ресторан. Мы пойдем внутрь, сейчас посмотрим, если там вход. Вот. Вообще ничего не видно. Я захожу в какое-то помещение в черных очках, к тому же. О, здесь уже лучше. Здесь даже... Вообще замечательно. Ты, да? Кулаком по стойке скажи, кто там. Здесь мы будем поднимать себе настроение. Да. Нам его испортили в суши русские официантки, которые нам нагрубили, не принесли соус. Французы, как всегда, подняли настроение. Да. Так, идем что там? Дальше по Кудаму. Сзади красивая клумба. Это Оливер Плац. Так, мы все еще идем по Кудаму и пытаемся найти место, которое было где-то вот недалеко отсюда, которое называлось «Шампанское и искусство Art and Champagne». Там мы отмечали с Далидой наш девичник, да, перед свадьбой. Перед свадьбой. А когда мы говорили знакомым, у нас скоро свадьба, некоторые очень паниковали и понимали это превратно. Хотя я вот сейчас на нас смотрю и думаю, столько лет такая пара, мы стали похожи. И мы всегда отмечаем годовщину свадьбы вместе. Но мы друг у друга свидетелями были, да. Мы просто будем идти и наслаждаться жарой, прекрасной погодой и обществом друг друга. Анонс трека, анонс. Сегодня с утра я реально понял, что надо меньше пить. Yeah. Надо меньше пить, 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 надо меньше пить, надо меньше пить. Yeah. Надо меньше пить, надо меньше пить.
Надо мне все пить, надо мне все пить.